Говори, я слушаю. Клинки мудры, раз не доверяют мне. Оникан Нио. Я бы не доверял другому Дова. Дов Уалан Форел. Мы были созданы, чтобы править. Желание властвовать в нашей крови. Ты это тоже чувствуешь, верно? Мне можно доверять. Я знаю это. Но они не знают. Оникан Нио Вдова. Мудрый никогда не должен доверять Дова. Я преодолел свои природные стремления лишь благодаря медитации и долгому изучению пути голоса. Ни дня не проходит, чтобы я не испытывал тяги вернуться к естественным для меня помыслам. Зинкриф Хорвудсе Сулейк. Что лучше, родиться добрым или преодолеть природную злобу великим усилием? Одавинг придет на твой зов. Бозик, Крилот, он не сможет устоять перед твоим вызовом с самой горы Дова. Он придет. Седобородые устроили перемирие между имперцами и братьями Бури. Интересно, сколько оно продлится? Артур Накса! Боюсь, что перемирие не продлится долго. Слишком многое отошло к империи. Ульфрик этого не потерпит. Да направляет тебя ветер. Лучше воспользуйся этим перемирием, пока оно еще длится.
Слава Довокину! Дракон, тебя называют Довокин. Это слово из древнего языка драконов. Вчера над городом пролетел дракон. На северо-восток летел. Наверное, к двуглавому пику.